Андрей, я говорю, у вас такая большая квартира, говорит, вам надо это, iRobot. Так у нас есть iDoggy. Это что, какая-то Это новая... новая компания, да, и корейские разработки совместно с Mitsubishi там и Honda они разработали. И чё? Ну бросаешь, оно сразу пылесосит. Любая вещь, упавшая на пол, оно Ну, берет? Да, смотри, сыр брошу сейчас. Ну. Рыжий, иди березку. Вот халтура, блин, Яся. Рыжий, ты чего?